Всем привет! И мы находимся в лесу. Сегодня мы идем шпионить с родителями. Вот. Бежим! Бежим! И у нас тут рыбалка. Как зовут? Ярослава! А кто мне как-то может жить? Чё? Ох, пойдем домой. Так сегодня мы бежим. Фу, чуть не упала, не бойся. Бежим! Фу. Быстрее бежим! Сейчас вечер, и мы с Ярославой, ждите второй части моего ролика. Мы находимся в морозильном лесу. Мы с Ярославой. Я не знаю, как это. И нам очень холодно, и нужен какой-то дом. Бежим в него, Ярослава! Короче, тут такой дом. Мы проверим каждый час. Пойдемте. О, телевизор включен. Ладно, всем пока.